как хорошо записывать. Ну, кубки хорошо набивать. Сейчас я вам покажу типы игроков. Нуб. По одного кубка не хватает. Итак, сейчас буду играть легко. Так. Понял. Опа, баночка. Брок, это моя банка. На, получай, Брок, это моя банка. Ничего, врали то, что шалета имба. Убегаю. Ладно, ничего страшного, надо попробовать еще раз. Так. Ну, Пенни, давай затимимся. Пенни, давай тимиться. Пенни, давай тимиться. Давай. Давай, я свой смайлик. Пенни, ты что делаешь? Или кто это? Это вроде Пенни. Ой, спрячусь от него этому гадику. Ай, газик, не бей. Ой, крыса, уйди от меня, крыса. Фу, крыса. На. Нет, меня крыса убила. Так, сейчас протоколу поиграть. Пожалуй, буду за реку. Блин. Хочу Джеки, тяжеловес. Но никак не выбить. А так у меня тут какая? Угу. Маленькая у меня нападение. Чего? Перезарядка 1 секунда. Ладно. Так, я скрою всех. Я займу 1 место. Опа, ну кто играет за Тика? Объясните мне. А? Кто за Тика может играть? Он же тупой. На. О, сейчас докажу. На. Во. Все, у меня 2 банки есть. Она. Блин, грибочки. Карл, сейчас не твое время. Блин. Ну, топ-6 все равно. Круто. Так. Давайте-ка понаблюдаем. Что он там за матч сыграет? Да он... не. Такая не он хакер. Итак. Сейчас будет круто. Я сейчас иду свои читы эти. Или как они там. И будет очень клево. Ого, пока и прима. Пока. Опа. Опа. Оп. Макс, Макс. Опа, сейчас ее убью. Ты хотела в грибочках спрятаться. Ну, у тебя ничего не получилось, если что. У меня на нем скоро будет гаджет, наверное. На, Шелли, на.
Мне тоже скоро будет гаджет. Только очков сил не хватает. Ой-яй-яй-яй-яй-яй. Третье место это не пойдет. Я использую свои чит. Так. Сейчас. Ну-ка, давай. Немного. Это будет такой подборчик. Который был. И под конец.